І зазирнемо разом із вами в найближче майбутнє, так у 2026 році, сполучені штати почнуть розгортання в Німеччині далекобійних ударних систем. Про це заявили у Білому домі. Зокрема, буде розміщено зенітні керовані ракети СМ-6, крилаті ракети Томагавк і гіперзвукову зброю, що розробляється та має значно більшу дальність дії, аніж нинішні наземні вогневі засоби в Європі. Окрім того, у повідомленні йдеться, що в майбутньому ця зброя буде розміщена у ФРН. На постійній основі до слова, ракета СМ 6 здатна працювати без радарів супроводження цілі на кораблі носії та набула здатності уражати цілі за горизонтом чи складками місцевості. Окрім роботи по повітряних цілях, ракети СМ-6 також мають режим роботи по наземних та надводних цілях на відстані до 400 кілометрів. Єдиним наземним носієм цих ракет в армії США є багатоцільовий мобільний ракетний комплекс середньої дальності тайфун. До його складу входить командний пункт: чотири пускові установки, транспортно-заряджальні машини, тягачі та модифіковані причепи. Пускові установки. Більш докладно про такі ракети і про те, що ж збирається робити е, ці установки на території Німеччини. говоритимемо далі. Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу збройних сил України, військовий льотчик, інструктор, вже до. Днався до нашого ефіру. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Добрий день. Бажаю всім здоров'я, пане Романе. Ось Сполучені Штати заявили, що в 2026 році почнуть розгортати в Німеччині далекобійне озброєння, включаючи ті ж самі крилаті ракети томагавки. Про це йдеться в спільній заяві США та ФРН. От з якою метою це робиться, чи можете пояснити? І чому йдеться саме про 2026 рік. Ну це фактично за півтора-два роки. Быстрее просто не получится. То есть принята определенная парадигма противодействия российскому российской экспансии в Европу. Она, естественно, распланирована по действиям, по срокам, по вводе в эксплуатацию некоторые некоторые модификации ракет сейчас только ставятся в производство. То есть даются определенные Данные на эти ракеты для того, чтобы их доработать или полностью разработать под новые условия, исходя из тех действий, которые россия, россияне сейчас проводят на нашей территории. Это тоже есть определенная обратная связь. И здесь боевые столкновения украинской и российской армии дают натовским генералам, натовским аналитическим центрам, натовским. Произ... На... натовскому производству э, дополнительную информацию для модификации любого вида вооружений. И вот уже б... было принято решение, исходя из э, определенных планов расходов, коэффициентов расхода боеприпасов было принято решение размещать в том числе зенитно-ракетные комплексы повышенной дальности. Ракета СМ-6 у нее дальность там под 500 километров. Есть некоторые модификации уже до 500 километров. Грубо от 300 до 500. В зависимости от механизма пуска, там надводный или воздушный, есть и такой, и такой наземный, то есть со стартовым ускорителем, с разгонными блоками или э, выполняя задачу, допустим. То есть э, здесь уже видны рубежи перехвата, которые будут планироваться, по крайней мере, на натовскими структурами. А это довольно-таки серьезные дальности. То есть любая дальность за 300 километров, это уже стратегическая дальность. Оперативная где-то до 300, а стратегическая уже за 300 километров, потому натовцы уже как раз этот, этот механизм опробируют, отрабатывают и будут разворачивать. Томагавки, само собой, это крылатые ракеты. Это та старая ракета, их уже лет, наверное, 40. Она стоит в боевом дежурстве. Именно с нее срисовал в свое время Советский Союз прототипы всех советских ракет, той, той же Х-55, да, в принципе, и потом э, практически все российские ракеты, это, это уже можно сказать э, копипаст именно Томагавка, то есть примерно расположение э, рулей, управления, двигатель, даже вот если посмотреть на Томагавка, да, даже движок, э, двигатель, воздухозапорник двигателя торчит примерно как движок у ХАС-101. Э, и по большому счету такого рода ракеты, допустим, Томагавки с разными боевыми частями, там есть боевая часть ядерная, есть боевая часть конвенциальная, дальности от полутора до двух с половиной тысяч километров, опять в зависимости от носителей, подводного, надводного, воздушного, наземного базирования, в зависимости от механизма старта увеличивается, уменьшается дальность. Можно сказать, дальность примерно 2000 километров плюс плюс-минус 500. Вот если бы у нас были такие томагавки, у нас мы бы уже Урал-Вагонзавод бы превратили бы в пыль. Он примерно в 2000 километров от границы с Украиной, это, это на Урале. То есть это то, чего нам не хватает, конечно. Ну, 26-й год, по большому счету, это где-то за два года примерно, за два, за куда, до готовности российской армии напасть на Европу. Потому, в принципе, им это будет, ну, то есть натовцам это будет достаточно и времени в том числе подготовиться. Опять же, ракеты, если планируются в переброске, они сразу, они сразу планируются под э, определенный заряд. То есть какая-то из боеголовок будет э, в этой ракете использоваться либо конвенциальная, либо ядерная, и в зависимости от боеголовки будет именно само применение ракет. Тем более, как раз почему да, в Германии, в основном Германии, потому что ядерные заряды американские расположены в пяти европейских странах. В Турции, в Германии, в Италии, в Бельгии, в Нидерландах. Я думаю, как раз и ракеты «Тамагал» будут там же располагаться. Пане Романе, ви своим своїм коментарем зняли з язиками наступне запитання, а чому почему... В Україні нема томагавки. Або давайте так, чому ми їх не просимо? Чи ми їх просили? а Нам сказали, ні, ну такої зброї ми вам не дамо точно з такою дальністю. Ну, от якраз треба однозначно Да, Нам не давали навіть танкові і пушек і 155-х, Нам же вообще нічого не давали. В конце концов, ми зараз використовуємо уже більшу часть оперативного. вооружение, которое есть у стран НАТО, включая даже вот F-16 на подходе. То есть, по большому счету, тамагавки недалеко ушли. Дальность, если F-16 зайдут с ракетами Джаз, у нее 950 километров дальность. Плюс боевой радиус F-16 еще тысячи километров с подвесными топливными баками. И вот вам и 2000 километров. По большому счету использовать крылатую ракету на эту же самую дальность с той же самой боеголовкой, средней боеголовка где-то 500 килограмм. Ну то есть по большому счету, это равновеликие боевые части, и потому есть смысл их уже запрашивать. На данный момент, особенно после захода F-16, на просто посмотреть под жазмом, есть смысл уже запрашивать. Не сейчас, так потом мы сможем их использовать. Нам очень важно как раз донести полутонную боеголовку до военных заводов российских. Они где-то расположены вот на дальностях Ну, Та уральські заводи в основному на дальність по 2000 км. кілопочули вас, пане Романе. Я вам будемо дякувати за те, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. І Я нагадаю глядачам, що Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу збройних сил України, військовий льотчик, інструктор, був з нами на зв'язку. Ми Разом із паном Романом обговорювали той факт, що вже до 2026 року Сполучені Штати Америки почнуть розгортати у Німеччині далекобійне озброєння, включаючи крилаті ракети Томагавк, а також гіперзвукову зброю.